Готовы? Начали. Готовы? Начали. Я не знаю, я у нее спрашиваю, мне сказали, Бой. Готовы? Начали. Бой. Готовы? Начали. Стоп. Назад, вперед. Готовы? Начали. Готовы? Начали. Бою. Готовы? Начали. Бою. Готовы? Начали. Бою. Готовы? Начали.
период 5-2 солдату. Готовы? Начали. Бой. Готовы? Начали. Бой. Готовы? Начали. Готовы? Начали. Бой. Готовы? Начали. Готовы? Начали. Готовы? Начали. Бой. Готовы? Начали. Готовы? Начали. Готовы? Начали. Отдыхаем.
Третий период, 10-8, Виолетта Крапина. К бою готовы? Начали. Здорово. К бою. Готовы? Начали. Отдай, иди. Иди, отдай. Забирай, забирай. А укол считается? Конечно. А? Конечно. Почему? Почему нет? Смотри, сломал. Она работает? Работает, но она вам не смотрите уколов, я не могу сказать. Ну так правильно, если шпага не работает. Слав, одну минуту, я узнаю. Ждем кого? Пошел. Ладно. Не, ну можно не считать. Если бы не шпага не сломался, надо меня не уколоть. Даже она согласна. Я уже посмотрел. Ну там на видео видно, что... Что? Сейчас он замедленно будет. Пополам шпага ломает. Если шпага не работает, Если ты не можешь проверить, ты отменяешь укол. Удар. Отменяется. она не работает. Да. Это у нее удар был. Ну, укол без разницы. Не, ну после укола. Ты, если бы она висела хотя бы на волоске, ты мог проверить, то бы ты проверил. Ты не можешь проверить, поэтому отменяешь укол. Нет, блин. Хорошо? 10-9. Блин. А позже идет укол. Что не важно, она разная. Потому что проверить не можешь. Видно, что вместе ходили. Да, вот вместе не ходит. А у нее нет шпаги. Она дает шпагу проверить, она судья не может проверить шпагу. Автоматически укол определяется. Ну, зубы, если у него врет, хотя бы беседа на комнате, можно было проверить. Просто не Ой, готовы? Начали. я не могу спросить. Бой. Готовы? Начали. Бой. Готовы? Начали. Бой. Готовы? Начали.
Удачи. Бой. Готовы? Начали. Бой. Готовы? Начали.